Здравия всем, снова с вами Николай Николаевич из Николаева, характерник, рассказывал науки спас, показываю, объясняю мироустройство. И сегодняшнее видео у нас будет о том, как спас помогает человеку раскрыться. И я сделаю. У меня приходят письма от учеников. Ну, это один ученик. Пишет и он пишет уже не первый раз, и как он раскрывает это все, видит это все уже после того, как давно прошел обучение и... Во многом оно ему помогло и я хочу сделать такое видео. Буду сам читать не буду, а включу читателя. У меня есть. Вот, чтобы вы послушали. И немножко мы порассуждаем на эту тему. Что такое точка опоры, от чего отталкиваемся и как этот мир структурируется. То есть меняется. Вот он преображается. Вот. Хорошо читает, Он, как бы ему хватает дыхания Читателю. Также мы послушаем. Что только что работало. Раньше Но Поступово бурхливо. Назад, сначала. Вивчаючи спас, занурюєшся в себе в такі глибини, в яких не бував ніколи раніше. Поступово бурхлива безкінечна купа питань перетворюється на спокійну річку, в якій відповіді стають все більш зромілішими та простішими. Всередині себе і навколо все стає ніби повільнішим, яснішим та радісним. Після усвідомлення того, що світ зовсім не такий, інколи стає незрозуміло, як взагалі жити далі, по-новому, чим займатись, куди йти. Але згодом приходить спокій, такий непохитний, сильний, безмежний. Інколи такий, що складно описати словами. І ти розумієш, що нікуди не треба і нічого не треба. Все воно ось. В кожній хмаринці в небі, в кожній краплі дощу, кожному подиху вітру, в рослинах, в тваринах, в тобі. Радість, наче, наповнює все зсередини. И здесь останавливается Надо поддерживать движение. Ну, технический прогресс. Сами понимаете. Средины появляется щира посмешка, и ты разумеешь что это и есть життя Доброго здоровья. Вот, это было первое такое письмо. Ну, и как оно не первое, еще он очень хорошо пишет. Я думаю, что у нас будут книги, вот такие вот люди начнут писать это. Я сам рекомендую, потому что тоже так спас, он дает возможность люфта вот этого мыслительного. Ты можешь больше себе позволить раскрыть это по-разному. И оно накапливается, в общем-то, формируется. И поделиться как бы не с кем. Поэтому я рекомендую записывать. У меня много чего записано, так еще я что-то вот, публикую, что-то переделываю. Вот это помогает э, дать новую, новую, ну освободить место немножко для новых подвигов. Все это подвиги. Вот это уже второе письмо. Ну такое, что я хочу опубликовать. Как бы первое было опубликовано, вот я где-то, где его в комментариях. Микола Миколаевич. Рік тому у цей день ми почали першу ступінь навчання. Дякую вам за увагу, яку приділяли мені за цей рік. Перепрошую, якщо десь був набридливим минув рік, я зовсім інша людина. Якби не спас, відверто кажучи, мені був би кінець, бо йшов я не тим шляхом, зруйнував своє тіло до стану інваліду і взагалі просто існував. Зараз же все зовсім інакше. Я живу і радію кожному дню. Так, до фізичного зцілення довгий і тяжкий шлях, але я вже на ньому випрацював алгоритм і бачу кінцевий результат в плані мислення і світосприйняття взагалі неймовірна трансформація. Наука працює і з кожним днем змінює мене і все навколо накращує. Завжди можете розраховувати на мою підтримку. Дякую Богу за наше знайомство. І вам дякую за все. Учень друг Анатолій. Ну, це був Анатолій. От, звісно, мова вона така лагідна і вона більш більш об'єму передає, хоча треба вміти не розмовляти. Ну і розуміти треба. Я теж дякую за увагу, якщо чоловік... Ну, действительно хочет учиться этому и разобраться в этом, то хочется ему рассказывать, то есть ну, тоже делиться информацией. Вот и он тоже как бы делится вот своими впечатлениями, мне это тоже нравится, как вот человек раскрывает для себя это тоже. То есть я ну, как ищу, не ищу, а учу людей, для того чтобы мы стали соратники, сподвижники или ну, у нас была общая картина, которую мы видели и могли об этом поговорить. И, кстати, меняется человек. Почему он меняется? Потому что он видит это подтверждение, что он действительно так. Вот это он меняет его и внутри меняет, и снаружи меняет, и его речь меняется. И он понимает, о чем он говорит, и когда говорит, и кому говорит. Потому что он внутри себя даже разговаривает, он разговаривает с Богом. Если он переходит на ну, какие-то брань, там, ну, внутреннюю какой-то конфликт, то он уже разговаривает с чертом или сам черт уже разговаривает. Потому что любые ну, какие-то агрессивные действия, звериные, это все, короче, все от. Э, ну, вы поняли. Ладно. Уже вот начал рассказывать вам дальше все. Как оно интересно. Мы будем послушаем еще дальше. Тут будет тоже Анатолій. Вот. Роздуми, вивчення спасу закручує учня у вихор думок. Питання невже цей світ такий не дає спокою? Поступово приходять відповіді на всі питання, часто приходять ніби самі собою, ніби ні звідки. Тіло поступово стає сильніше, а загальний стан спокійніше. З'являються незвичні до цього відчуття як фізичні, так і такі. Які не опишеша словами, відчувається зв'язок з веесим навколо, це складно пояснити. Скоріше за все, це дія віри у те, що все насправді так, з'являється відчуття потоку всередині, наче невидимий струм проходить крізь тіло, видно, це і є відчуття проходження енергії. Спостерігаючи за собою життям і подіями навколо в процесі навчання складається враження, що поле дійсно починає ущільнюватись і ставати цілосним. І, незважаючи на першкоди, які виводять з цього незвичного стану, все частіше і більше радієш, що став на цей шлях. Ну, такі справи. Е, Чом тут е, сама. Тайна, вот такая тайна, почему так все происходит. Когда мы увидим эту природу и понимаем эту связь, то все эти системы, все движения, они все становятся такими осознанными и внутри себя правильными, внутри себя хотя бы. Потому что, конечно, жизнь всех покрутила по-разному. Ты перестаешь кланяться чертям условно, то есть этим ограничениям. Ты тянешься к Богу. Ну, ты знаешь, от чего отталкиваться. То есть это спас как точка опоры. Вот у нас есть точка опоры. Это опорой может быть только твердые знания, которые ну, не противоречат этому миру. И объясняют его. Вот это и все. Вот и весь спас, по большому счету. Ну, всем спасибо. Анатолию спасибо. Это э, ну, э, хороший ход мыслей. В общем-то, правильные все ощущения. Как и должно быть.